Всем привет, привет! С вами Ангел и Алекс. Сегодня мы будем снимать видео. Э, ей купили констовары. Да. Школу. Да. А мне купят чуть-чуть попозже, так что мы потом снимем ее Сейчас снимем ее констовары, ее сестре, и потом мои. снимем. Э, ну, начнем. Да. Так. Мне купили вот такие вот ручки. Вот. Очень, мне кажется, они удобные. Надеюсь, хорошо будут да, еще э, ей купили вот такие карандаши. Вообще они мне как бы по цвету не нравятся, но как бы по цвету, да, я не, не стесняюсь. Не, как бы мне как бы не, не говорить, это как бы ну перед ней никак. Но зато они хорошие. Я знаю такие карандаши, их не жалко будет дать другу, чтобы он потеряет там или еще что-нибудь. Вот такую вот резинку. Вот. Их две. две. Да. Потом э, купили вот уровень, ну короче вот такой стаканчик для таканчик, рисования. Да. Также еще купили вот такую вот э, палитру, да. палитра, да. Вот такой вот дневник для, ну вот так палитра маслом. Вот такие краски, обложки, ну вот такие вот обычные обложки на квадратки на книжке. Да, также еще э, разные скрепки, они разных цветов. Тут черный, красный, зеленый и синий цвета. Они понадобятся в любом случае, например, если доклад или какой-то реперат давать. Да. Они очень хорошо будут. Вот такие вот тетради. Там разные рисунки, просто она у меня в обложке, я не хочу открывать. Да, также еще э, предметные тетради. Тут а, по алгебре. Алгебра, биология, литература, география, биология, информатика, английский язык, э, потом физика, потом всемирная история. История Отечества, русский язык, также еще, еще одна литература, геометрия, еще одна алгебра, также химия, э, география тоже, английский язык и, и язык и русский язык. Еще нам купили вот такие вот два пенала. Ну, мне и моей сестре. Они мне очень хорошие, но с маской мне не понравились. Мой да. зелененький, а моей сестре красный. Да. Моей сестре уже 17 лет будет, так что я ей дневник не нужен, но ну, она уже в 10 класс перешла. Еще мне купили вот такие вот ручки. Ну, здесь несколько штук вот. Да, вот, несколько штук. И вот такие вот ручки, вот красная, черная, фиолетовая, фиолетовая, фиолетовая синяя и розовая. Да. Вот. Они вот, вот Да. Вот, и вот. еще хочу дополнить, что вот этими ручками можно писать как бы не ее, ее сестре, а вот эти также будет не жалко дать другу. Да. И так, так как их много тоже. Следующее, что я сейчас покажу, без этого в школу никуда хоть в 11 классе, хоть в каком классе, без них никуда. Это обычный тетрадин, обычный без рисунка, э, Также как и все, в клетку. Вот, в клетку. И также в линейку. Да, в линейку. Они очень толстые, они, я не знаю, тут даже не... Еще а? мне купили корректор, но он только в тюбике. Там mm -hmm. их два, вот если там видно. Нет, нет, не видно. Там не два их. Вот это можно убрать. Смотрите, там, там два. Их. Там их не два. Вот, да, тут лежит на самом деле два корректора. Но я вам хочу сказать, что вот беленький, вот это корректор, он там, а вот это, это разбавитель корректора, как а. вот их нужно смешать, вот это вот, он там бы вот полегче отсюда, налить вот сюда вот, и, и ну, а, они как бы, вот, такие вот. Тут два корректора. Здесь. Еще мне купили вот такую вот кисточку, и тут насадки. Разные насадки тонкая, потолще, еще толще, еще толще, и квадратные. Да. Очень хорошая, мне кажется, ну, чтобы несколько писточек не покупать, лучше взять вот такую вот и с доставками, да, чтобы, если что, какая нужна, чтобы у подружек не брать, да. и, ну, чтобы свои были. Вот тут вот с зеленой, с зеленой крышечкой тут носик такой, а с белой крышечкой, ну, вот, такой же, как вы будете замазывать, вот такая замазка. Еще мне купили вот такой вот клей-карандаш, вот такой вот. И вот такую вот большую-большую гнейку. Их две. вот да, их две. две. Также купили цветной картон. Тут а, разные цвета. И я даже скажу вам по идее. А, цвет, значит, черный. Подержи вот это да? Также обычный белый. Вот картонка белая обычная. Так, тебе выполним также розовая. Ой, у вас там мутно показывать, но это прям малиновая. Коричневая. Также желтая. Фиолетовая Ой, она Также фиолетовая на самом деле. Синим. И зеленый. Голубой. Камера это это показывать. это даже это не зеленый это какой-то вот как нет это не темный зеленый такой нет это не темный это как этот как он называется это бирюзовый, бирюзовый вот, нет да. бирюзовый не такой так держи еще так. мне купили вот такой вот альбом для рисования Engripet вот да. да да тут обычные белые листы как можно да. держи. Также еще купили цветную бумагу ферби. Девочка фрби, мальчик с Ну, короче, без разницы. Вот розовая фрби, также желто-зеленая ферби, также голубая фрби и, и красная оранжевая. Красно-оранжевая такая. Также я вам сейчас скажу какие-то цвета. тонкий. Так, тут есть очень много цветов. Первое, чёрный это, конечно коричневый. же, черный. Так, следующий цвет. Сейчас я его сюда подойду. Коричневый. Ну, какой-то бордовый. Да, он он бордовый кор коричневый. это коричневый, но он как-то, можно сказать, да, Бордова такой бордоватый. Дальше это фиолетовый. Также голубой, зеленый, розовый, только это уже не малиновый, вот а просто розовый, розовый, да, именно розовый цвет. Красный. Также и красный, Ой, он режется. Желтый. Ярко желтый такой. Да, Там нет. просто не видно. Мутно показано да. как-то на камере. Также да. серебристый. Подожди. Да. Подождите, минуту, минутку, я сейчас камеру выключу, вот. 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 И вот такой золотистый. вот золотистый. Сейчас мы покажем нам еще раз желтый цвет, потому что э плохо было. Вернее, нет, такая же камера. Вот тут просто ярко желтый цвет. Да. Так, держи, забирай. Этот. Еще мне купили альбом для рисования Маши и Медведь. Вот его тоже он белый простой, вот. Вот белый. Обычный. Обычный, да. И... А, где здесь написано, сколько здесь листов? Где здесь? 40 листов. И в этом, и в этом? А в этом, значит, 4 листов. Да, 24 листа. Да. А в этом 40. В этом 40, а в этом 24. Да. Вот. И на этом все. Да, я, я думаю, что можно было купить один вот такой вот. Потому что он очень толстый и будет удобнее. И на этом все тогда. Да. Всем пока. Да. Всем пока. Подписывайтесь и смотрите наши видео. Да. Все.